Это у детей подарки, которые с Нового года. Но отвозить я не соизволил, потому что я понимаю, что им ничего не достанется. Бывшая супруга у меня препятствует общению с детьми. Вы без разрешения матери забираете детей, куда-то их увозите, а теперь удивляетесь, что она вам их не дает. Вы так боитесь, что ваша бывшая сожрет конфеты? Неужели она такая прожорливая у вас? Ты детей хочешь забрать навсегда. Тебе дети нужны только ради денег. Так у него нет жилья собственного. Меня затаскал по судам и делит со мной имущество. Что там с разделом имущества у вас? Он деньгами в районе 200 тысяч хочет. Ужас, как вы с ним жили? Потому что ей, маме твоей, нужны только деньги. Все было Было. чики-пуки. Да. Сейчас что ты из меня делаешь, клоуна? Потому что у тебя сидеть в разводах. Расстались вы из-за старших детей ее, верно? Да. Катя достаточно взрослая девочка для того, чтобы рассказать свою точку зрения. Сейчас она выйдет в эту студию. Добрый день. Вот как определить порядок встреч с детьми при разводе, если между родителями 1700 километров? Можно я пойду с ребенком во двор погуляю? Конечно, можно. А переехать не судьба? Не знаю. Посмотрим. Сегодня в нашей студии Василий Синьков из Краснодарского края. Здравствуйте. Здравствуйте. Что у вас случилось? Ну, бывшая супруга у меня препятствует общению с детьми. Вот. Настраивается против меня. Все включается финансово. А детей сколько? 2. А возраст какой? Милане 5 лет, в сентябре будет сейчас 6. Тимофею в феврале было 2 года. И как давно вы их не видели? Последний раз я их видел 16 января этого года. А Вот, как давно вы развелись? 29 июля 24 года. Угу. Вы когда перестали жить вместе? В августе, 5 августа 24 года детей привез с Краснодара, с отпуска. Вот она забрала, и все. Это вы уже были разведены? А Да. дети где живут? С бывшей супругой Валентиной. А где территориально? Нижегородская область, город вот в чем Шахуня, дело. РП Бахтан. То А есть вы вы в где? Краснодарском крае, а они в Нижегородской области. Да, Суд по определению места жительства детей был. да, Они по суду живут с мамой. да. Вы через суд определяли порядок общения с детьми? Заявление я подал, идет разбирательство. Процесс идет. Да. Вы что, пытались приехать, она вам не давала? Просто вы сказали, она не дает. Я хочу понять, как она не дает, если вы в Краснодаре, а она в Нижнем Новгороде. Ну вот приехал, когда 16 числа, с ребенком я повидался в детском садике. Вот, я сидел на лестничной площадке. То есть дочка была меня рада видеть. Она вырвала у меня ребенка. Ребенок в истерике пошел одеваться. Когда ребенок уже был одет, ребенок взял, толкнул ее, побежал ко мне. И вот с детского, как она на руки мне села, все, с детского садика мы пошли с прогулкой домой. Ребенок был у меня на руках. Так я не понимаю, где тут препятствия общения. Подождите, вы сказали, что вы развелись с ней в июле. А детей из какого-то отпуска вы привезли, отдали ей в августе. Значит, она вам детей аж на целый отпуск отдала, и то после развода. Не Дальше... дала. Вот она не давала. Теперь, нет, расскажите нам, каким образом месяц после развода официального дети жили у вас? Она давала на это согласие? Нет. Вы не совсем по-дружески, что называется, забрали у матери детей в так называемый отпуск. Она сочла это чуть ли не похищением. И с тех пор боится вас как огня, потому что вы можете приехать и опять забрать детей. Вот что она боится. Вы с ее разрешения взяли в отпуск детей? Нет. Ну так Ну а вот что и вы тогда всё. хотели-то? Тимофею вообще был год, Милане 4. Вы забираете. Какая разница? Какая разница? Дети в 1,5 года очень часто еще на грудном вскармливании. Вы без разрешения матери забираете детей, куда-то их увозите. А теперь удивляетесь, что она вам их не дает.
Что послужило причиной вашего развода все-таки? Развод произошел из-за старших детей. У нее есть старшие дети. Да, от первого брака. А что вы с ними не поделили аж до такой степени, что нужно было разойтись? Я им объяснял, я говорю, то, что я говорю, сели покушали, как бы нужно за собой там убрать посуду, ну, как бы, чтобы квартиру в чистоте, по порядке. А сколько старшим лет? Сейчас Артему 19, Екатерине 15. А мне интересно, вы за них посуду убирали или кто? Посуду я не убирал, но... Но какого черта вы лезете к ним и начинаете их воспитывать? Я понимаю, если бы вы за ними посуду убирали. А то, слышь, сидит такой, ничего не делает. Дай-ка я их сейчас повоспитываю. Встал тогда и убрал сам эту посуду. Я вот этого не понимаю. Слушайте, ну согласитесь, что повод для развода какой-то странноватый. Чушь какая-то, нет? Нет, перед уездом в феврале, та же самая, я к Екатерине подошел, как бы сказал, то, что больше ее обеспечивать не буду, потому что у нее есть отец, который ее это обеспечивает. Сначала воспитывать пытается, потом вдруг передумывает. Хорошо, в то есть вы воздухе сказали, переобувается. что вы больше не будете их кормить, правильно? Екатерину, да. А что надо было ей старшим? делать? Надо было приходить и спрашивать: мама, из каких продуктов ты борщ сварила? Кто их купил? Чушь собачью, вот эту околесицу. Как вообще додумался сказать девочке, подростку? Мне просто интересно. У меня вот какой вопрос. Вы сейчас чего хотите? Просто видеться с детьми? Или готовы забрать их к себе? Видеться и проводить с ними время. А к себе не готовы забирать? На постоянное место на жительства. постоянное место жительства пока я не могу, потому что нахожусь в Краснодарском крае, Кущевский район, нахожусь у сестры младшей. Временно там... То есть вам еще жить негде? Так этот вот тот дом, который мы сейчас посмотрим, который вы нам показали, это не ваш дом, это дом сестры. Да. Ну давайте поглядим, куда бы вы хотели забирать хотя бы на время детей. У бывшей супруги квадратура составляет где-то около 25. А здесь, дом у моей сестры, где временно я пока проживаю, дом очень большой, где-то около 100 метров в квадрате. Каждая комната очень просторная, большая, всем места хватает. Вот в этой как бы комнате спит Геля. Это племянница у меня. Здесь Милена. У парней как бы отдельная комната. Зал тоже самый просторный. В прошлом году мы отдыхали с детьми здесь. Дети как бы спали со мной. Здесь проводили по постоянное время. Это у детей подарки, которые с работы получил. Это вот с Нового года. Но отвозить я не соизволил, потому что я понимаю, что им ничего не достанется. Подарки их ждут их. Будет у них еще подарки. То, что дети хотят, они получат. Здесь мы сидели все вместе, племянники у меня, дети, сестра. Я их полностью кормил, это самое, все были как бы довольны. Двор очень большой, хороший. Здесь стоял большой бассейн, и они целый день вот там плескались. Там, получается, квартира, а здесь у меня дети почувствовали свободу. Дети домой вообще не хотели ехать. По дочке, по сыну очень скучаю. Жду не дождусь, когда решится вопрос по детям, чтобы их забрать, привезти сюда. Очень здорово вы проводите экскурсию по чужому дому. А в ваших планах как часто привозить детей в этот дом? Ну, на летний период сестра у меня не против видеться. Ну, то есть На летний период это на сколько? Ну, на летний период на 3 месяца. А в течение года? Как только с работы я приезжаю, допустим, на 2 недели забирать. Вот вы с этим и в суд выходите, да? Да. На все летние месяцы, Да. и там, когда у вас есть возможность, на 2 недели забирать. Да. А когда они в школу пойдут? Когда дети пойдут в школу, в исковом заявлении этого нету.
Понятно. Знаете, что меня поразило вот в вашей экскурсии по дому? Что вы так боитесь, что ваша бывшая сожрет конфеты детские, что, будучи 16 января, уже после Нового года, до проезда Муник, конфеты не привезли. Неужели она такая прожорливая у вас? Скажите мне вот что. После развода вам были назначены алименты? Да. Вы их платите? Официально, да. А задолженность есть по алиментам? Есть. Откуда, если вы платите их? У меня бывший адвокат не предоставил мои документы, то, что с февраля по Какая август... разница? Слушайте, задолженность есть, вы не платили алименты. Почему вы ее не гасите? Гасится. Каким образом? Официально. Работодатель. А вы где работаете? Слесарь КИП 5-го разряда. Вахтовый метод? Да. Вы на вахте 2 недели, потом дома? 2 недели. Полтора месяца на работе, 1,5 месяца дома. Ага, понятно. И сколько вы зарабатываете, если не секрет, конечно? Ну, в районе где-то 150 150 за сколько? за месяц. Это... Учитывая те месяцы, когда вы не работаете? Или... Вот если брать годовую зарплату, сколько у вас в месяц получается? И в те месяцы, когда работаете, и в те, когда дома сидите? В октябре я отработал месяц и получил где-то около 100 тысяч. Вы когда с вахты возвращаетесь, 1,5 месяца на вахте, вы сколько привозите денег? Вычитывают как бы алиментом, где-то в районе 60. Давайте вашу бывшую супругу Мы позовем, никогда потому не что узнаем без нее мы, его похоже, зарплату. не разберемся в этом деле. Валентина, идите к нам. Вася, ты врун, ты сейчас сам себя закопал. Ты при органах опеки даже говорил, что ты детей хочешь забрать навсегда. Тебе дети нужны только ради денег. Так, то есть у него план все-таки забрать навсегда? Да, он при органах опеки говорил в прошлом году, что он хочет, чтобы до сентября дети прожили со мной, и в октябре он заберет их навсегда в Краснодарский край. А куда он их заберет? У него К даже... сестре. Так у него нет жилья собственного. Он говорил, что он типа купит в октябре жилье, что у него есть накопление. Угу. А что же он тогда с этих накоплений долг не заплатит по алиментам? Он считает, что не нужно оплачивать детям, что дети немного едят, что детям достаточно 5 тысяч в месяц на продукты, потому что они немного едят. Угу. Вот так. Да. Это на всех детей 5 тысяч? На каждого. На каждого? Да, ребенка. Угу. А сколько ему назначено алиментов? У нас мировое соглашение, которое он сам согласовал со своим представителем по прожиточному минимуму на каждого ребенка и 3000 на меня до 3 лет. Ну, сейчас всяким образом он пытается от этого избавиться. А какая сумма-то прожиточный минимум? Прожиточный минимум на ребенка составляет 16 167. То есть на каждого? На каждого ребенка. И 3000 на вас? И 3000 на меня до 3 лет, да. Пока 35 тысяч он вам должен платить в общей Да. сложности. Да. Так, платит? Нет. А вы знаете, что вы можете сделать сначала так, написав заявление, что у него будет административное наказание за неуплату А потом алиментов, в тюрьму. а потом уголовное? Вот. Ну, он сейчас всяко обжалует, то кассационную подал жалобу, ему отказали в кассационную. Сейчас он административное подал жалование на приставов. Слушайте, мне кажется, нет ничего позорнее, противнее и ужаснее это вот этих судебных разбирательств по поводу алиментов, которые так копеечные. Это просто какой-то позор лютый. Как будто бы вы там миллионы Ты делите. думаешь, это предел падения, что ли? Нет. Расскажите мне, Валентин, пожалуйста, а что Вы же у не вас только там... алименты делите. Что там с да? разделом имущества у вас? Вплоть до люстры, что там, По разделу имущества, да, он хочет 2 дивана, кухонный гарнитур, люстру 8-кольцовую поделить, но чтобы я не имущество ему отдала, а чтобы я за это имущество отдала ему деньги. Подождите, 2 дивана, 1 вам, 2 ему. Люстра 8-кольцовая, 4 кольца вам, 4 ему. Что там еще? Я ему отдаю это имущество, говорю, Да. забирай. Он не хочет это имущество, он сказал, что пускай она выплатит мне деньги. То есть Какая он хочет сумма? деньгами. Он деньгами в районе 200 тысяч хочет. Ужас. Как вы с ним жили? Поначалу он не был таким. Он взял меня тем, что он со старшими детьми общий язык нашел. Он за ними ухаживал и так далее. Что у него потом произошло, я не знаю. Может, травма головы сказывается все-таки. Какая травма? У него
него была травма головы, и ему врач заключение сделал, что у него там что-то турецкого стула не хватает. Ну, я не медик, не знаю, ну, вроде то ли турецкий стул там пустой, то ли что-то такое. Может, это сказывается, я не знаю, может, фон Что-то там явно не так, мы попробуем Турецкий разобраться с стул турецким пустой. стулом. Погодите, ну я про турецкий стул, ладно. Но вот меня сильно вот эта 8-кольцовая лампа зацепила просто. Давайте... Вы нам рассказали, как вы живете, и показали некоторые вещи, на которые Василий претендует. Я хочу увидеть это своими, пусть и неполноценными глазами. Мороженка? Ну, мороженка ты раскрашивай, а я буду единорожку раскрашивать. Вот в выходные мы проводим с ребенком, ну, в занятиях по линии, доченька, по линии, вот тут по клеточкам. Во, какая красивая получилась. Бывший муж на судах говорит, что я плохая мать. Это все неправда, я для них стараюсь, все у нас хорошо. Давайте. Это шкаф Милаши. Вот у нее много одежды, наряды, всякие платья. Он за 7 месяцев послал мне, ну, в районе где-то 70 тысяч. И он считает, что это достаточно этой суммы. Все, я тяну на себе. Вот эту комнату сделала я для дочки полностью сама. Здесь вот так вот был натянут им гипсокартон, в который он сделал дыру. Мне пришлось это все убирать, натянуть потолки потом. Вообще раньше эта комната была старшей дочери. Здесь была хорошая дверь, бывший муж ее снял. Теперь моя старшая дочь живет в этой комнате, потому что здесь есть дверь, и то он сломал здесь ручку. Здесь видно, что, ну, ломом или чем он ковырял ее. А здесь у нас стояли батареи. Когда он делал ремонт, он поснимал их. И теперь идет по стене конденсат. Вот отходят обои, линолеум вздувается. С полом у меня тоже проблемы. Раньше была родная доска, но он поменял ее на фанеру. И сейчас из-за этого у меня проблемы с соседями. Им шумно. И за этот ремонт он меня затаскал по судам и делит со мной имущество. Эти вещи он покупал сам, и этими вещами на суде постоянно меня тыкает. Твое ты покупал, ты забирай. На, забирай. А вот это тебе в подарок. В носу чесать. Фиг тебе, а не дети и деньги. Имущество свое забирай. Какой позор. Нет. Почему я подал на раздел имущества? Во время 4 лет, вот, когда ребенку исполнилось 2,5 года, ребенку я купил копилку, вот, и ребенка обучал инвестиции. То есть вы купили ребенку копилку и обучали его инвестициям? Получается, копить деньги. Копить деньги. То есть, это инвестиции, по-вашему? Ребенку я постоянно давал там... Какому ребенку? Милане давал... А сколько было Милане, когда вы купили копилку и стали учить инвестициям? 2,5 года, 3. Милана в 2,5 года подходит и говорит: папа, а ты не знаешь, какая у нас среднегодовая инфляция в этом году? А почему ты называешь инвестиции накопления? Если деньги лежат, их же инфляция съедает. Папа говорит: да нет, кто же их съест? Они в Копилки их копилке. никто не съест, Они ясно? в копилке, конечно. Копилка, она И на что, той нет, и что копилка. случилось с копилкой-то? Бывшая супруга разбила и забрала у... Варварство. И Могла вы бы аккуратненько из-за этого выковырить. Что подали же в суд? разбивать-то? Сумма там приличная была, Какая? которую ребенок копил, там где-то около полтинника было. Так. 50 тысяч рублей? Да. Второй раз... Валентин, вы зачем варварски разбили накопительную эту систему? Когда Так, второй раз... так, заткнись, Подожди ты уже секунду. сказал. Нет, мне теперь слово дали, Подождите, а заткнись уже. куда Это- вы дели накопление? Давайте я или объясню накопление. инвестиции Была у Миланы ребенка из копилки? Была у ребенка копилка, А копилка была что, свинья или там Нет, уточка? да, Просто да. интересно. Кот. Там котик был. Котик да, был. котик Хорошо, был. И котик. этот- У нас была копилочка котик. Ребенок нечаянно уронила и разбила. Но при нем она сказала, что это мама разбила, потому что она боялась признаться это. В копилке в этой 6700 было. Как они есть 6700, так у нее они и есть 6700. И этот, А куда больше делись ничего не 50? было. А вы купили Но новую в суду копилку? он пишет, что у каждых 5 лет он мне отправлял в течение 5 лет по 500 тысяч, а у ребенка он инвестировать учил. У нее было в копилке дважды по 100 тысяч. А какого размера эта копилка? Я стесняюсь. Вот она, вот такая вот копилочка, такой котеночек. Копилочка, был, да. ага. Товарные чеки на строительные материалы. А что за строительные материалы он требует? Фанера. Фанера, обои.
отодрать Кого? и отдать. Скажите, а вот эта квартира, в которой вы А щас- это вы в щас каком живете? состоянии все это писали? Ежемесячно я перечислял ей 500 тысяч и выше на обеспечение своих детей. Это вы в трезвом уме писали, нет? Это у меня адвокат писал, это не я писал. Когда он забрал детей в отпуск, что это за история была? Вы же препятствовали, как я понимаю. Так, это был вообще не отпуск. То есть было, он ушел с детьми. У нас уже происходил бракоразводный процесс, все вот это. Он попросил в мирового судьи, чтобы отложили на 3 месяца для якобы примирения. При этом он копал на меня всякие гадости за эти вы 3 хотели месяца. с Больше ним ничего. мириться? Нет, не хотела, потому что он обижал моих старших детей. А Для как он их чего? И обижал? обижал, говорил всякие гадости. Ну, представьте, к 13-летнему ребенку подойти 1,90 м дяди и говорит: слышь ты, я на тебя наорать могу, и мать тебе не поможет. Все-таки причина-то развода. Причина развода то, что обижал моих старших детей, да. Вы сказали, что изначально он вас взял тем, что у него был хороший контакт с вашими Да, детьми. А да. когда все поменялось-то, что случилось? 2 года назад я не знаю, что у него случилось, что он начал обзывать, оскорблять, вот начал сына, То есть продолжил все было дочерью. хорошо, даже Да. когда родилась ваша общая дочь. Да. А 2 года назад что-то щелкнуло. Ну, как бы поменял, более отстранилась. Он стал Кате говорить: я тебе не отец, у тебя свой есть отец, у меня Милаша, как бы более Погодите, а у отстраненно. него щелкнуло после травмы или до? У него после травмы. А травма когда была? Травма была у него в 19 году. Когда-нибудь в судах или в ПДН, или в органах опеки ваш муж обвинял вас в алкоголизме? Да, обвинял меня в алкоголизме, что пьете? я нет, не выпиваю от слова совсем. А он что говорит? А он говорит, что я когда-то там, в каком-то году, у меня произошел выкидыш на фоне стадии алкогольного опьянения. Позвонила бывшая супруга в пьяном алкогольном опьянении. Типа, жду ребенка, блин, туда-сюда, ты меня не поддерживаешь, ты меня по твоей вине это случится выкидыш. Был такой разговор. Выкидыш ты был? Нет, На учете у нарколога состоите? нет. Нет. А были оформлены на вас административные протоколы по поводу того, что вы находитесь в алкогольном опьянении Нет. либо при детях, либо в публичном месте? Нет, Ни одного? ни одного. Если все так, как вы говорите, алкоголичка и мать плохая, почему тогда ваши общие знакомые, которые с вами знакомы гораздо дольше, чем с Валентиной, теперь на ее стороне? Знакомый кто? Ирина Севалап. Ирина, идите к нам. Здравствуйте. Вася, ради бога, оставь ее в покое. Оставь, ты посмотри, до чего ты ее довел. Вот вы как помирились с мамой со своей, вот с этого все и началось. О. Если бы не твоя мама бы, которая всегда рушит все семьи твоих сестер, вот это и началось. Она хотела добра. Ирина, а можете сесть, пожалуйста, и есть рассказать дело нам, в маме? что там Да. за мама такая? Мама разрушила и сестры семью, и младшей сестры разрушила. И вот сейчас разрушила ихнюю семью. Благодаря маме. А чем именно разрушила вопрос? Потому что ей, маме твоей, нужны только деньги. Да, А что она делает-то, мамаша? Ну вот что? Наускивает. Вот что она ему говорит? Забирай детей. Это она ему сказала периодически А говорить. зачем их забирать? Познакомить она захотелась. Ей нужны были внуки для чего-то. Внуков она терпеть не может. И вы считаете, что сейчас, когда он опять... А они были в ссоре, что ли? Вы говорите, Были в помирились? ссоре, да. И все было нормально. Да. А сейчас, когда он с мамашей своей помирился, она его наускивает, чтобы, значит, детей забрать, чтобы что, алименты не платить или что? Да, чтобы алименты не платить. Чтобы, наоборот, вы платили ему алименты, да? Да, да. Ага, как интересно. Какую роль ваша мама сыграла в вашем решении забрать детей сразу после развода и увезти в Краснодарский край? Кто был инициатором, вы все-таки или мама? Инициатором была Мама. бабушка.
Бабушка была. А вам об этом ничего не сказали. ничего А не как это сказали. получилось? Вы же после этой истории боитесь, что он у вас Да. опять возьмет детей и не вернет. Да, 14 июля он ушел с ними гулять и написал сообщение. Я уехал с детьми в отпуск, у детей все есть. При этом он ни вещей, ничего не брал. Он, оказывается, сделал дубликаты документов на детей. Это все за вашей спиной? Да, это все за моей спиной. При этом накануне у младшего сына была температура 38, то есть он температурного ребенка вез в поезде. Дочка не хотела ехать с ним, но он ее подкупил планшетом. Что, ну, как маленький ребенок, там, папа тебе купит, а у мамы денежек нет, она тебе не сможет Слушайте, купить. давайте так. Мы сейчас все-таки позовем к нашему разговору Елену Афанасьевну, вашу маму, и спросим, она вообще понимает, отдает себе отчет, что многое из того, что сейчас происходит и что мы обсуждаем в студии, собственно, из-за нее случилось. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажи, пожалуйста, зачем ты меня позоришь? Потому что Мы Лена- с тобой жили в одном Жили. доме. Как мы Жили. жили? Дружно? Дружно Дружно. Ну. Всегда все было было. чики-пуки. Да. Сейчас что ты из меня делаешь клоуна? Ну, Лен, вот смотри. Что с мои меня дети вы всегда делаете со мной. клоуна? Я вас спрашиваю. Да потому что у тебя все дети в разводах. Это благодаря их тебя. Так А я-то нет, при не чем? бывает. Подожди, при чем я здесь в разводах? Елена Афанасьевна, Да, я слушаю. это вы были инициатором поездки ваших внуков сразу после развода в Краснодарский край? Вася позвонил мне по телефону, говорит, Милана не хочет идти гулять. Я ей перезваниваю и говорю, Милаш, как дела, как что? Вот, бабушка, я рисую, вот я это. Я говорю, Милаш, говорю, к нам в гости хочешь приехать? Да, хочу. Я говорю, ну ты собирайся, говорю, с папой А вот теперь поедем. скажите мне, пожалуйста, о маме Милаши вы об этом сказали, что вы собираетесь забрать детей? Во-первых, приехали мы на суд. Я говорю, Валя, я возьму детей к себе туда. Нет, нет. Имеет право. Я говорю, почему? А это Вот вам... это Она вот. не обязана вам объяснять, почему. Нет и все, точка. Ну, у меня тоже есть право же на... Нет, пока вы не пошли в суд и не установили порядок общения А с какие детьми, у вас- нет у вас прав. я не подавала в суд. А Я- какие у значит, вас права? никаких Я прав у стесняюсь вас нет. спросить, а у вас А какие как у права? бабушки. И что? Вы в прошлый раз хитростью, тайком выкрали детей у матери. Я Нет, не мне права. Нет, в моем представлении, даже если у тебя супер были хорошие отношения, шикарные, и все было хорошо, после такого поступка все эти отношения просто летят в тартарары. Пока Милаша с вами жила, ей хорошо с вами было? Хорошо. Хорошо. То есть вы Милаше верите, когда она говорит что-то, правильно? Я вообще детям верю. Отлично. Тогда давайте послушаем, что Милаша говорит сейчас. И я хочу, чтобы вы запомнили ваши слова, что вы Хорошо, детям я верите. запомню. Да, давайте. Мы сели в поезд, начали ехать с папой без Тимосы. Я перезвала, чего мамы нет. Он ничего не говорил. Мы приехали к бабушке. Папа все время был на работе. Но тебе там нравилось? Нет, не нравилось. Потому что там ползают тараканы. Еще были пауки. Хотелось домой. Когда он мне звонит, я скидываю трубки, потому что не хочу ему отвечать. Когда папа уехал, я по нему не стучала. Потому что он маму обязает. Он хочет нас забрать и у мамы деньги получить. Это я услышала от тети. Он хочет нас утасть. А папу любишь вообще? Нет. Отстой-то ей. А мама застой-то. Она мне готовит, приносит попить. Она добрая. Папа злой. Мне не хочется ему. Вот те раз. А что, раз, Лена, ты его не видела, эту внучку-то Ребенок- свою, до 2 лет почти не видела? Мне никто не До 3,5 сообщил. лет. До 3. Подождите А секунду, ты и подождите не должна секунду. была. Подождите, что значит никто не сообщил? Что значит она не видела внучку до 2 лет? Она потому что до они были 3,5 лет, она до 3,5 лет не знала то, что есть внучка, и то, что внук Да. родился. Да вы Потому что? что они были в Конечно. Мне ссоре, никто да. не и сообщил. их- Так Мне вам даже кто сын- должен был это сообщить? Мне сын даже не сообщил. Так и дети не Что значит даже? Вам это только и сын должен был сообщить. Вы сейчас сына своего поддерживаете во всех его судебных делах. Да. Это против нее. А вот когда он судится с детским садом, это тоже поддерживаете?
Ну, с детским садом, это, то, что я видела лично, это, он мне когда позвонил, то, что Милаша у него была на руках, и она плакала. Он тоже ревел. Я говорю, выйди на улицу, говорю, приведи себя в порядок. Говорю, чтобы Смотрите, ребенок... А он смотрите. каждый раз вам звонит по видеосвязи. Вас же там не было все-таки. Видеосвязь — это такая вещь, куда повернул, то и увидел. А вот мы сейчас позовем свидетеля. Мама, я тут... Свидетеля позовем. Сейчас сюда выйдет Вера Калинина. Ее ребенок тоже ходит в Ну, этот же это детский мы в сад. курсе уже. А потом мы покажем вам еще показательное интервью с воспитательницей этого детского сада, потому что там детский сад должен был ответить Я по тебе нескольким говорила. уголовным статьям с его точки зрения за то, как там содержатся дети. Но это чуть позже, а пока, Вера, идите к нам. Интересно. Вот ты не начал все с самого начала. Вася, все, что ты сказал в детском саду, это все неправда. У Милаши после твоей встречи началась жуткая истерика. А вы нам расскажите... Нет, Так, у нее вы нет. сейчас У нее была помолчите. истерика. Расскажите нам, как это было? Что вы видели Я конкретно? пришла в детский садик Так. за своей дочерью. Следом за мной, получается, пришел Василий. Он зашел в группу, позвал Милашу. Милаша к нему не пошла. Он опять обратился к ребенку со словами: «Милана, ты папу своего не узнаешь?» И вот в тот момент у ребенка начинается жуткая истерика. Он посадил ее на коленочки, обнял, но ребенок не успокаивался. На эти крики пришла заведующая. Она спросила: «Вася, у тебя все ли хорошо?» Что ты ей ответил? «Да, все нормально, просто ребенок соскучился». Получается, заведующая уходит, проходит минуты 2 буквально, приходит Валентина, начинает одевать ребенка. То есть вся вот эта история, что дочка к нему побежала, с рук у него не слезала, так хотела к папе, это вранье. Это полная чушь. А вы ведь и в суде это говорили, неправильно. верно? Да, после того, как я выступила, он меня начал пугать, что он меня засудит за клевету. То есть, получается... Я говорю, ты молчишь. После Судеб- того, как подожди, я выступлю, подождите, после того, подожди. как я выступлю, ты будешь говорить. Судебно... Я Всё. сейчас солидарен абсолютно с ней. Вот сейчас надо помолчать и послушать. Мы вас слушали очень долго. Я просто почему анонсировал, что мы поговорили с воспитателем в детском саду. Ну, это просто цирк с конями, если честно. Он написал заявление на нас во все организации, к нам приезжала и прокуратура, и, ну, в общем, все, откуда можно. Он там пожаловался, что неправильная посадка ребенка, столы, стулья, не по росту, ну, все, естественно, в порядке. Пытался провоцировать родителей, что доложите, тут ли Милана. Все плохое, чтобы ты ей наговаривали. Но никто не говорит, она же положительная женщина. А он-то вот достает то звонками, он постоянно звонит в любое время дня и ночи. Вы мне должны сказать, как она пришла, нормальная ли, как она покушала, как она поспала, а с кем сейчас она играет, а что именно она делает, а какое у нее настроение. Ну, понимаете, если я про 20 человек каждого ребенка буду каждому родителю отчитываться ежесекундно, то мне с детьми некогда работать. Это тошность какая-то присутствует. Он пришел в мою смену, Милаша к нему побежала, и он, значит, я пока тебя не могу забрать. И в коридор, значит, ее взял. Ну, я, естественно, маме сразу пишу. Но она быстро прибежала. Он довел ребенка до истерики. Она так плакала. Мне кажется, просто злится. Может, звучала такая фраза, что типа еще поплачет, еще ей достанется. Лично я разделяю страхи Вали. Мне вот на самом деле тоже страшно было бы подпускать вот этих вот людей к своим детям. И, Валь, вот на вашем месте я бы через суд, через экспертизу доказала бы их психическое нездоровье. Скорее всего, это подтвердится. Я сама мать 6 детей. Ну... А где вы это заметили. Детство детей. Ну да. И вот если экспертиза Опять про покажет, количество, а не тогда про да, качество. тогда можно еще юридически прописать, и пусть они общаются на ваших условиях. Он отец, и у него по закону точно такие же права на детей, как и у вас. Когда он звонит в детский сад и спрашивает, как ребенок спал, как ребенок ел, я вот лично в этом не вижу ничего плохого. Может быть, он это делает не так, грубо, кондово, не те слова подбирает, не в тот момент позвонил. Но покажите мне какого-нибудь мужчину, который в принципе бы в детский сад позвонил и спросил, как там живут их дети после развода с мамой. Вы, вот в чем вы абсолютно не расходитесь с Валентиной, это когда утверждаете, что расстались вы из-за старших детей ее, верно? Да. Катя достаточно взрослая девочка для того, чтобы рассказать свою точку зрения. Сейчас она выйдет в эту студию.
дядя Вася, я так рада, что вы ушел с семьи. Только детей не трогайте. Екатерина, здравствуйте. Здравствуйте. Я так понимаю, что у вас изначально были хорошие отношения с Васей. Да, с дядей Васей у нас сначала были хорошие отношения. А что потом случилось? Потом, после того, как он начал общаться со своей матерью, он начал более агрессивным, стал более. Он к нам подходил, орал на нас, говорил, какие мы плохие. Это он при маме делал? Нет, когда мама не видела. Угу. А вы маме Правда, рассказывали? что пришлось даже ходить к психологу из-за воздействия дяди Васи вам? Да, я ходила к психологу, потому что после того, как на меня дядя Вася орал, я замкнулась в себе, я боялась разговаривать с многими, кроме мамы своей. Без него сейчас лучше живется, чем с ним? Да, без него сейчас лучше. Поскольку мы понимаем, что Василий, особенно с такой подмогой, как мама, человек неугомонный, разумеется, он органы опеки по месту проживания своей бывшей супруги и детей успел достать основательно. Мы, естественно, не могли не сходить в органы опеки, но если человек жалуется, они же должны как-то ответить ему. Давайте посмотрим. С семьей мы знакомы с конца 24 года, когда в суде решался вопрос об определении места жительства детей несовершеннолетних. От папы неоднократно поступали обращения по вопросу ненадлежащего исполнения родительских обязанностей матери детей. Нами всегда по таким обращениям проводится определенная работа. Мы выезжаем по месту жительства, по месту проживания несовершеннолетних детей. Условия проживания удовлетворительные, хорошие, санитарным требованиям отвечают. У детей всегда есть приготовленная еда, есть продукты питания. В квартире чистота и порядок. Характеризуют соседей положительно данную семью. Никаких нареканий не поступает. Садик дети посещают. Не посещают только по уважительным причинам. То есть, когда заболели, она всегда предоставляет справки. Из поликлиник тоже никаких обращений, что она там не лечит детей. Такого не было никогда. Сейчас в судебном порядке уже решается вопрос по исковому заявлению Сенькова об определении порядка общения с детьми. Но наше мнение таково, что его иск не совсем отвечает интересам детей, поскольку продолжительное время, то есть без матери, это будет сказываться на психическом состоянии детей, то есть и будет нарушен образовательный процесс в учреждениях, которые посещают дети. Сейчас, значит, в суде еще не закончен судебный процесс по этому вопросу. Нами будет вынесено заключение. Естественно, оно будет изложено в интересах детей. Ну, собственно, внятная опека абсолютно. Очень внятная. Только очень попрошу, Екатерин, я вижу, что у вас все равно еще есть последствия ваших травм. Давайте отправим вас за кулис, хорошо? Во всей, конечно, этой чудовищной истории, да, один плюс я вижу то, что Василий хочет видеть детей и любит этих детей. Но все ваши иски, которые вы пишете, это абсолютно чушь и бред. Какой есть у вас шанс? Вот реально я вижу, какой шанс. Первое – заплатить алименты. Второе – перестать слушать советы мамы. Третье – приехать, зайти, попросить прощения и сказать: я хочу видеть детей в любом варианте, в твоем присутствии, в присутствии охраны. Начать с малого, раз в неделю. Я думаю, ваша жена, при таких условиях, в случае переговоров, пойдет на какие-то уступки. Милые бронятся, только тешатся, а страдают при этом дети. Все было хорошо, все начиналось с любви, а потом вдруг превращается вот в такой вот скандал. И детям потом нужна будет помощь. И уже сейчас нужна помощь. Катя уже была у психолога. И при одном упоминании только Василия сжимается вся. Понятно, что это травма, с которой девочка потом дальше пойдет. Какую семью она будет создавать, когда у нее страх перед мужчиной? При этом надо знать, если вы начинаете с агрессией относиться к детям, причем чужим детям, то вы автоматически против себя настраиваете свою жену. И вот здесь начинается уже скандал, после которого разрушается семья, и дети получают травмы. Ваша задача правильно развестись, договориться, и при этом не нанести еще большие травмы вашим детям. Пока есть этот долг по алиментам, говорить вообще не о чем. Да, конечно, не о чем.
Нет, я сначала у тебя детей украду, потом я на тебя буду каждый день опеку вызывать, этих вызывать, всех вызывать, без конца с тобой судиться, а ты улыбайся мне в ответ, и пусть дети меня хотят и любят. А вообще мне про вас все стало понятно, когда я узнала, что ваша мама даже не знала, что у вас дети родились. О чем можно говорить? О чем? Как можно так с мамой поругаться? Вот вся ваша сущность.